Всем доброго времени суток! С вами я и народная медицина. Сегодня мы с вами поговорим о судорожном, нервном, раздражающем кашле. Что при этом делать? Бывает такое, что ничего не помогает. Итак, я вам расскажу пару рецептов из народной медицины, которые 100% вам поможет излечиться из этого недуга. Итак, приступим. Записывайте. Итак, приступим. Записывайте. Трава номер 1. Это синеголовик плосколистый или синий пудяк. Это трава. Она хорошо эффективное средство, как отхаркивающее при раздражительном кашле. Как делать отвар? Берем 2 чайные ложки, заливаем 1 стаканом кипятка, даем настояться около часа, процеживаем. Употребляем 4 раза в день. Можно употреблять его как чай. Оно очень эффективно, и у вас быстро пройдет раздражающий кашель. Итак, вторая трава – это бедренец камнеломковый. Берем корень, измельчаем, конечно, прежде чем делать отвар. Это очень старинное, но эффективное средство. Оно как болеутоляющее, отхаркивающее, успокаивающее средство при раздражительном кашле. Как делаем отвар? 1 столовую ложку измельченного этого корня заливаем 1 стаканом кипятка, даем настояться, употребляем 4-5 раз в день по 1 столовой ложке. Итак, третья трава – это горецвет весенний или адонис весенний, трава. Она хорошо помогает как успокаивающее, отхаркивающее средство при раздражительном кашле. Очень помогает эта трава. Можно как и детям, так и взрослым. Как делаем отвар? Берем 1 столовую ложку, заливаем 1 стаканом кипятка, настояться. Употребляем 4-5 раз в день по 1 столовой ложке. Детям при раздражающем кашле 1-2 раза в день по 1 столовой ложке за 30 минут до еды. Итак, я вам рассказала пару рецептов при раздражительном, изнурительном кашле. С вами была я и народная медицина. Увидимся!